Попробуйте шоколадный батончик «Сласти природы». Я сама этот батончик не пробовала, ведь он состоит из фторида натрия, цикламата, мальтодекстрина, пирогидроксибензойной кислоты и идентичной натуральной добавки клубничка. Здесь так и написано, мелким шрифтом, на казахском. Я согласилась сниматься в этой рекламе, потому что очень ценю вкус натуральных продуктов, которые я могу позволить себе купить на гонорар от этой рекламы. А вы покупаете «Сласти природы». Я-ла-ла-хи!